Приехал в Подмосковье. Свежий подмосковный воздух, отличающийся от московского. Будем смотреть C-класс Mercedes 2006 года. Стучит движок, машина стоит год. Вот такой вот сугроб небольшой, снег выпал. Когда-то я себе такой автомобиль рассматривал к приобретению. Вот, но чуть-чуть по параметрам пришлось отказаться. Руль, я думаю, пробег 1270. Сидушка в неплохом состоянии, кстати. Ну, что-то руль очень печальный. Салон прям хороший. И рычаг КПП выглядит прям 1000 на 80, а вот остальное все на 300. Сейчас будем разбираться, что к чему. Все, не мучай, глуши. Хорошо он завелся нахуй. Так, ну что, двигатель приехал, к сожалению. Классный мерсовский движок. Но что-то пошло не так. Такого задира, как здесь, я не видел еще никогда. Плюс там масло просто налито в цилиндре. Непонятно. Вообще, как будто ливанули туда. В общем, теперь только контрактник.